И народные дружины приступили к патрулированию улиц города. Ежедневно 70 дружинников вместе с милицией будут охранять общественный порядок в Запорожье. Подробности далее. Народные дружины были созданы на базе коммунальных предприятий города. Такие меры были предприняты из-за нехватки кадров милиции. Ведь многие милиционеры из Запорожского гарнизона сейчас направлены в АТО. Всего в дружинники записались около 600 человек. Но это не предел, отметил городской голова. Количество добровольцев планируют довести до тысячи. Вместе с милиционерами они будут охранять общественный порядок в городе. Это поможет нарядам не только там произвести какое-то задержание, а также это уже будет сразу и понятые перед нами, и с теми людьми, которыми мы сможем уже работать даже в дальнейшем, и те же очевидцы тех происшествий, которые будут выявлены на ряд. В составе каждого патруля будет два сотрудника милиции и три представителя общественных формирований. Заступать на службу дружинники будут в 5 часов вечера. Сейчас создано 8 добровольных народных дружин. Каждая закреплена за райотделом милиции. Патрулировать будут как пешком, так и на транспорте. В основном охранять порядок будут в рекреационных зонах и местах массового скопления людей. Жители нашего города будут видеть, что совместно с сотрудниками милиции патрулируют общественный порядок в городе, их соседи, люди, которых они знают, соответственно, то есть уже не будет какой-то критики в сторону сотрудников милиции, что что-то они сделали не так или кому-то невежливо отнеслись. Из экипировки для дружинников только повязка на руку, удостоверение, фонарик и блокнот. Оружие для общественников не предусмотрено, говорит городской голова, так как запорожские формирования созданы на основании советского положения о народных дружинах. То есть это исключительно патрулирование улиц с работниками милиции, говорит Александр Син. В качестве мотивации для дружинников несколько дополнительных дней к отпуску и некое материальное поощрение. Милиция выражает благодарность инициативе коммунальщиков.